Ну, если кто не знает, то я ваш депутат городского, вашего. То есть мой участок, в этот участок будет ваш. Ко мне обратились жители вашего дома ну, по качеству услуг. Я предложил другой вариант. То есть не только в кабинете пообщаться, но по Потому что у большинства есть вопросы, но никто не знает, как их решать. В последнее время часто приходится относительно качества ремонта крыши. Крыша протекает, и протекает от 9 до 1. Есть четкий алгоритм решения этого вопроса. В первую очередь должны быть договоры у вас по услуге содержания дома придомовой территории. И после того, как вы заключаете договор, у вас появляется право требовать, потому что у вас пока нет договоров, есть обязанность платить, потому что вам квитанции приносят, вы по ним платите. А право требования у вас нет. После того, как вы заключаете договор, у вас появляется право требовать. А договор с кем договор? Договор с коммунальным предприятием ЖУЛ, управляющей компании компания. Паспорт личный. Да. У... Все договора многоэтажных домах заключаются между жителем дома и баланс балансодержателем, который в данный момент является ЖУК. Значит, в договоре предусмотрено, что в результате, если у вас возникают какие-то вопросы по качеству услуги, то все они оформляются согласно акта претензий. В акте претензий указывается вид претензий, да? крыша протекает, нет стекол на окнах, плохо двери закрываются, в подъездах отсутствует ремонт. Все вопросы, которые касаются дома, межпанельные швы, вытяжка, подвалы, все, предусматр... все указывается в акте претензии. По каждому вопросу составляете акт претензий. Обратились уже не только с вашего дома, с 38-го дома, с 22-го дома. Я с ними начал уже оформлять эти акты претензии, как бы подготавливать им документы. Они пытаются оформлять их со служащей организации. А служащая организация всячески пытается вывернуться и оформить не то, что предусмотрено законом, а то, что им вы. Вот принесли с вашего дома, что составили акт претензия, но только акт претензия, не акт претензия, а акт про залогища. То есть, что осталось в нас так там прорывы труб. То есть, Оформляет акт не тот, который не знаю, то ли по незнанию, то ли... То, то ли спец... То ли спец... Не, ну я же говорю о том, что вам как бы, могут предоставить... Может они это делают не то... не, там, без злого умысла, может по незнанию. Да? Нужно оформлять акт претензий. Потом на основании этого акта претензии должны быть выполнены работы. Что касается протекания по Крыму. Значит, в правилах содержания дома при домовой территории четко сказано, что ремонт покрепли производится в пятидневный срок после выявления факта протекания. Если в течение пяти дней не выполнено, то вот для этого и нужен договор. У вас появляется право требовать, право подавать позов до условно вот, на позов и на закону про запись прав поживачиваний. Вы являетесь потребителями, услуги, имеете все права, не только, потому что мы как бы привычны, привыкли понимать услугу это только там в магазине или где-то там под товар покупаем, да? И, Естественно под, защита прав потребителя в том случае работает, но в этом случае тоже защита прав потребителей должна работать. А для для этого вам должны, вы должны иметь на руках основания требования. А? Да, да. Ну я, я просто вам. Как я как вы нам рассказываете, как где. Ну, мы это курс. Нет. Вы помогите вы не им. Мы хотим справа. Вот, как... Нам пожелать. Вы вызываете... давайте, мне вы вы предложение выслушаем до конца. Нет, вы сейчас, сейчас, вы сейчас ЖУК активно предлагает эти договора заключать. Значит, есть процедура заключения договоров. Пытаясь ее пробить, направил заявление в Арисполком, чтобы процесс оформления договоров происходил на основании закона. То есть в законе четко сказано, что исполнитель услуги готовит договор и предоставляет его потребителю. Согласно закону, потребитель имеет право ознакомиться с условиями договора в течение 20 дней. То есть не просто прийти в абонентский отдел, подписать его и там же и оставить. То есть времени для осмысления дается там несколько минут, да, пока вы оформляете. Но, согласно закону, вы имеете право взять два экземпляра договора, уже подписан, понимаете? Не чистый бланк прийти домой и изучать, а два подписанных. Ознакомиться с тем, что там изложено, да? какой, какой тариф, предоставляется ли вам расчет тарифа при заключении договора или нет. То есть есть масса вопросов, право прав, на которые вы имеете, да? имеете право знать. Какой тариф э, и какие условия договора вам при, предлагаются? В чистый бланк это не договор. А если Для... я не подпишу, то тогда что? Когда... Если я, например, не соглашусь одна в доме, что тогда? Если вы не согласитесь подписать договор на содержание дома... Ну, там... Она с условиями не согласна. Не согласна. Да. Вот смотрите, значит, если вы не согласны с условиями, предусмотренными в договоре, есть такая процедура составления протокола разногласий. Вы можете к этому договору составить протокол разногласия, подписать договор и подписать протокол разногласия и отдать исполнителю услуги. Исполнителю услуги. Если же он не будет согласен с тем, что что вы предлагаете, да, он должен этот спор решать в суде, ну, доказать, что он не согласен. Да. Нас этого права лишают, потому что предоставляет нам не договор, а чистый план. И потому то мы не можем по этой процедуре пройти. Сейчас пытаюсь через городскую голову ну, как бы донести эту информацию, что нарушаются права потребителя в этой части. Понимаете? Когда появится эта возможность, я думаю, что городская голова ну, изменит эту ситуацию. Потому что ну, как бы у него есть желание менять, может быть, некоторых нюансов не знает. Ну, сообща, нужно ему это подсказать. Как никак. Потому что у него есть советчики, которые раньше работали в этой коммунальной сфере. Я думаю, что правила немножко надо поменять, потому что городской голова говорит о том, что город требует перемен. А в стране нет? Никакого... Ну, давайте так, вот понимаете, как дом это тоже небольшая страна, да? Вот дом это, будем говорить, как государство, в этом государстве есть люди, у этих людей есть имущество, да? Вот мы давайте в городе, в своем доме наведем порядок, есть ну, как бы законы, есть правила, которые вам помогут это сделать. Ну только как бы, вот я как депутат могу вам помогать. Но если вы будете это все дело сами делать, да, я буду вам рассказывать, какие нормы закона использовать, какие заявления. Но если вы будете это делать, то можно ситуацию сдвинуть с мертвой точки. Можно добавить, по словам договора, есть типовая форма, утвержденная законом этого договора, есть форма акта обязательного. Да да, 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 да. Правовую помощь касательно всего этого мы доставить... Замечательно. Вот в вашем доме есть юрист, который вам может этим вопросом подойти. Кто хочет этим заняться, то я готова помочь. Сама это Ну, понятно. Как бы, куда обратиться, вы знаете, нормативные акты есть. То есть, если кто-то... Да. Как бы могу я вам разъяснять, как бы я тоже, у меня есть функция депутата помогать вам в этом вопросе. Я готова, но только если вы этого захотите. Понимаете, вот как сейчас ситуация, например, в 1938 году, я им предлагаю, как бы алгоритм, да? подали заявление э, э, по поводу того, что прислали представителя исполнителя услуги для составления акта претензии. Приходят они, пытаются проверять что-то, ну, как бы замечать только то, что им выгодно. Да? А то, что им не выгодно, стараются не замечать. В этом случае, если они отказываются подписывать акт претензий, ну, прецеденты такие есть, то акт претензий является действительно... Даже если два, два соседа подписались, подтвердили, что данный факт существует и э, подписывают акт, и акт является действительным. Даже если представитель исполнителя услуги не забирает этот акт, то можно с сопроводительным заявлением отнести опять-таки в жут, Как мы это и сделали по 38-му Дальнейшие действия наши следующие. Как бы, понимаете, основная претензия, основной аргумент исполнителя услуги в том, что вот, мы не можем вам сделать, у нас нет денег. Да? То то поверьте, это как бы ну, ложь. Мягко говоря, это, это ложь. Потому что э, в 2009 году был принят э, э, тариф по каждому дому отдельно. Вот все средства, которые поступают с вашего дома, они именно поступают с вашего дома и фиксируются, что с вашего, с вашего дома поступила энная сумма. Да? Вот буду говорить по своему дому. Я в своем доме организовывал в прошлом... Аду домовой комитет, но он сложил полномочия, потому что городской совет сложил полномочия первый, да? Но это друг, другая тема. Но как глава домового комитета я получил этот расчет тарифа, и у меня три дома, три подъезда, 35 квартир. Вот представьте, там 9, в тарифе 9 услуг. И одна из основных сумм, да, которая поступает с вашего дома, это тариф услуга техническое содержание дома, ой, поточный ремонт будинков, Украинская мне простите, поточный ремонт будинка. И вот основная сумма идет на, технический, на поточный ремонт будинка. Вот с моего дома на 35 квартир, при 100% оплате жильцами, все, всеми жильцами, да, за эту услугу на, на текущий ремонт поступает 1800 гривен. Вот если каждый месяц 1800 брать и что-то делать по текущему ремонту, то можно что-то в вашем доме приблизительно 9000. Представьте, 9 тысяч, ежемесячно 9 тысяч можно было бы брать и что-то делать из техники. Да? Нам говорят, что там не хватает средств на то, на то, на то. Так как куда же они идут? Да? Вот по своему дому говорю следующее. Проанализировал а, а, вот эти платежи, проанализировал, а, как использовались средства, понял, что масса, большая сумма денег прошла, ушла налево. Да? признаешь, что дальше дальше никаких действий не совершал, потому что были выборы занялся как бы не, не до этого сейчас как, как бы как голова домового комитета у меня уже нет полномочий, потому что нужно по новому проводить собрание в доме выбирать голову домового комитета. Но саму методику я знаю, да. Если вы хотите, вот например, как только э, вот, э, в данном случае э, получим ответ о том, что нет денег, да, то э, э, получим э, Татьяна Валерьевна сегодня мне звонила, это секретарь городского совета, и говорила, что к нам придет представитель жука. Есть? Вы расчет тарифа взяли с собой? Можно? Посмотреть? Это да. суммы посты, Это не расчет тарифов. Это, это расчет. не сум... это...